пионеры дружины имени Александра Матвеевича Матросова с Волжской средней школы. Пионер, что это значит? П. Путешественник. И. Изобретатель. О. Организатор. Н. Наблюдатель. Е. Единомышленник. И просто клевые ребята. Это значит быть первым везде, но тот, кто друзей не бросает и всегда помогает в беде. Это значит во всем быть примером. Все дела до конца доводить. Это значит быть честным и смелым. Это значит по совести жить. Мое здоровье и моя семья. Моя учеба, отдых и досуг. Шагаю смело в будущее я. Со мной БПО надежный друг. Мы не только поем и пляшем. Будь готов. Всегда готов. Бескомпромиссные, безумно смелые. В благих делах, безусловно, первые. Слегка наивные, но очень честные. Во всех делах вперед и с песней. Всегда подтянутые, к труду готовые. Мы все без устали стремимся к новому. Мы не дразним собак, не гоняем кошек. Мы не жалеем для птиц ни зерна, ни крошек. Приют для животных посещаем. Кормами и лекарствами мы помогаем. Время даром не теряем, батареи не собираем. Хотя тут, а коля там. Сдали сотни килограмм. Макулатуру собираем. В акции чудеса на Рождество участие принимаем. Мы за здоровье. Мы за счастье. Вы против боли и несчастья. За трезвый разум, за ясность мысли, за детство, юность. За радость жизни. Если ты пионер, значит ты во всем пример. Любишь родину свою, дружную семью. Честен ты всегда во всем. Беларусь твой отчий дом. И в учебе, и в труде. Впереди всегда везде. Пионерский наш отряд. Он из лучших из ребят. Веселый мы и дружны. Мы стране своей нужны. Пионерский наш отряд. Он из лучших из ребят. Веселый мы и дружны. Мы стране своей нужны. Ты мечтаешь о верных, надежных друзьях? Ты ищешь интересное и доброе дело. Ты хочешь научиться делать многое своими руками. Ты хочешь принять участие в нужных и интересных делах? Мы поможем тебе в этом. Мы предлагаем тебе свою дружбу. Свои знания и умения. Мы поможем тебе стать таким, каким ты хочешь. Чтобы стать пионером, тебе нужно сделать 5 важных шагов. Твое желание. Согласие родителей. Познакомиться с программой. Твое заявление. Вот торжественное обещание. И у тебя на груди пионерский галстук. Будь с нами.